от имени всей громады поблагодарить вас за то, что многие поколения имеют возможность жить в мире, что мы не позволим повториться тем событиям, которые были, даем вам свое обязательство. А от вас просим, чтобы не болели, что если какая-то потребуется помощь, обязательно дали знать. Не, Михаил. Ну, вы же понимаете, я, наверное, вам уже надоел, да? Вот так, да, вот так, мой хороший. Вот так. Примите эти цветочки в знак уважения большого. Спасибо. Ну и чтобы вторая сотня была не хуже, чем прошла у вас первая сотня. Договорились? Спасибо. Я вам также всем желаю здоровья, благополучия, чистого неба, чтоб вы никогда не видели. Всех вам благ, молодые люди, всех благ. Живите, размножайте своих детей. Ну что вам еще пожелать? Самого-самого хорошего. Спасибо вам большое. Да. Что мы видели, чтоб вам не пришлось видеть. Голод, войну, разруху. Чтоб вы никогда этого не видали. Не только вы, ваши дети, ваши внуки и правнуки. Я всем желаю добра, благополучия. Немножко хоть только счастья вам в вашей жизни.